Так, друзья, уже месяц езжу на тормозах от восьмерки. Уже можно сделать какие-то первые выводы и впечатления. Во-первых, нету дребезга, во-вторых, диски чистые. Тормозят они отлично, я доволен. Поэтому, кто еще сомневается, переходить или нет на тормоза с восьмерки, если у вас колеса 15 и меньше, то есть не 16. На 16 бы я перешел на соболевские, на суппорта, но на 15-х этого невозможно. Зазор отличный между суппортом и диском. Колодки изнашиваются равномерно. Никаких скрипов, визгов и так далее. Все прям отлично. Рекомендую, не пожалеете.